2 корейских салата. Здравствуйте! Это не обзор баклажана и кабачка. Мы готовим сегодня 2 салата. Один из них будет из баклажана, он нам потребуется один среднего размера. Мы обрезаем кончики и разрезаем баклажан напополам. Затем мы должны будем нарезать баклажан дольками. Какого у нас размера получаются дольки, но они должны быть ближе к тонкому, но не совсем тонкие. То есть вот такая толщина приблизительно должна быть. Нарезаем весь баклажан дольками. Затем нарезанный баклажан мы засыпаем солью, в общей сложности где-то около 1 столовой ложки. И все хорошо перемешиваем. Для чего мы это делаем? Овощи, они содержат воду. И для того, чтобы эту воду вывести, чтобы затем баклажан не ел масло, когда мы будем его готовить, мы сейчас вот проделаем всю эту процедуру. Отставляем на 10 минут. Через 10 минут мы увидим, что баклажаны стали мягкими, гибкими и что они дали воду. Если через 10 минут воды не было, подождите еще немного. Все зависит от того, баклажан достаточно старый или он свежий. Мы должны будем теперь баклажаны отжать, чтобы убрать всю воду. Но нажимаем не очень сильно, так сказать, можно сказать, достаточно нежно. Мы не должны убрать прямо-таки всю воду. Часть воды должна остаться, иначе тогда они опять-таки будут есть масло в процессе приготовления. Итак, отжимаем нарезанные баклажаны. Делаем это мягко и аккуратно. И вот что мы получаем после отжима. Все эти баклажаны отправляются у нас для приготовления салата. А вот смотрите, какое количество, можно сказать, огромное количество воды мы получили. Теперь мы подготавливаем другие овощи. Половину луковицы мы нарезаем достаточно тонкими полукольцами. И нам понадобится паприка, либо одна целая паприка одного цвета, или половина, допустим, красной и половина желтой паприки. Мы обрезаем кончики, разрезаем паприку напополам и вычищаем внутренние части. Убираем семена и счищаем белые части. И затем нарезаем паприку вот таким вот образом, тонкими полосками. Затем нагреваем сковороду с маслом растительным или оливковым, как вам больше нравится. Закладываем прежде нарезанный лук и пассируем на среднем огне. Все время готовим на среднем огне. Когда лук уже достаточно размякнет, мы можем закладывать баклажаны. И продолжаем все это пассеровать на среднем огне, все время помешивая. Затем, когда баклажаны немного поменяют цвет и еще более размякнут, мы можем закладывать сначала чеснок молотый, 1 столовую ложку. Все это хорошо перемешиваем и продолжаем пассеровать на среднем огне. Делаем где-то это около 1 минуты и можно закладывать остальные ингредиенты. Для этого раздвиньте баклажаны к краям сковороды и засыпаем 2 столовые ложки сахара. Почему 2, а не 1? Потому что мы клали баклажаны в соль. И часть соли они впитали. И затем добавляем соевый соус 2 столовые ложки. И добавляем рыбный соус пол столовой ложки. Рыбный соус — это, так сказать, мое такое вкусовое решение, потому что на самом деле туда должен быть добавлен другой ингредиент, но его трудно найти, трудно купить. Вообще это можно сделать только в Корее или в корейских магазинах. Поэтому рыбный соус. И все хорошо перемешиваем, продолжаем пассеровать. Когда мы распространили все добавленные специи и баклажаны покрылись таким коричневым цветом, мы добавляем паприку. Закладываем паприку и продолжаем пассеровать буквально несколько минут, потому что паприка, она готовится достаточно быстро. И затем добавляем кунжутное масло, 1 столовую ложку, и
хорошо промываем ложечку, там всегда что-то остается, масло, оно такое. И добавляем щепотку обжаренных кунжутных семян. Перетирайте их между пальцами, чтобы немного, так сказать, поломать семена. Все это хорошо перемешиваем и снимаем с огня. В общей сложности мы готовили где-то около 7 минут это блюдо. И теперь приступаем к кабачку. Один кабачок среднего размера нам потребуется. Мы обрезаем кончики, разрезаем его напополам и тоже нарезаем дольками. Дольками какого размера? Ну, они не тонкие, не толстые, вот такой вот средней толщины, вот такой приблизительно. Нарезаем весь кабачок. Кабачок у нас тоже содержит в себе воду, и чтобы ее вывести, мы должны будем посыпать кабачок солью около 1 столовой ложки приблизительно, и все хорошо перемешать и отставить в сторону так на 10 минут. Через 10 минут вы увидите, что на поверхности кабачка появилась вода, да и в самой тарелке тоже там уже скопится жидкость. Теперь мы должны будем кабачок промыть в холодной воде. Делаем это в холодной воде, а не в теплой. И затем укладываем на сито и даем жидкости отечь. И подготавливаем другие овощи. Половину луковицы мы нарезаем дольками полукольцами достаточно тонкой толщины. И затем один зеленый перец чили, мы у него обрезаем кончики, разрезаем его пополам, вычищаем семена, потому что они горчат, удаляем белые части и нарезаем вот такими вот достаточно тонкими кусочками. Затем нагреваем сковороду с растительным или оливковым маслом, закладываем прежде нарезанный лук и пассируем его на среднем огне. Это блюдо тоже готовится все время на среднем огне. Когда лук немного размякнет, мы закладываем зеленый перец чили и продолжаем пассеровать до тех пор, пока чили тоже немного не размякнет, и тогда закладываем молотый чеснок 1 столовую ложку. Все это пассируем буквально несколько секунд и закладываем кабачок. Все хорошо перемешиваем и продолжаем готовить. Тут есть один вариант: либо мы накроем его крышкой, чтобы он размяк, либо мы просто продолжаем все время пассируя готовить. Затем добавляем сахар 1 столовую ложку, соевый соус 2 столовые ложки и опять-таки рыбный соус 1 столовую ложку, который нам заменяет маринованные соленые креветки, которые называются сеуджон, которые трудно купить, их можно купить только в корейском магазине. Все хорошо перемешиваем и опять же либо накрываем крышкой, либо все время готовим, помешивая, пока кабачки не размякнут. И тогда добавляем кунжутное масло 1 столовую ложку. Кабачки должны быть размякнуты, но они не должны быть совершенно абсолютно мягкими. И у них должна быть все-таки остаться упругость. И затем добавляем щепотку обжаренных кунжутных семян, перетирая их между пальцами. Все хорошо перемешиваем и снимаем с огня. Блюдо готово. Эти салатики из баклажана и кабачка можно есть как горячими, так и холодными. Их можно съесть сразу или держать в холодильнике, но не более 2-3 дней. Срок годности продукта определяется его кислостью. Если, как говорится, прокисло, то все, уже есть уже нельзя. Вот. Как я и говорила, салатики можно есть сами по себе, подавать их как закуски к столу. Вот. Или же их можно есть с рисом. И как это делается, мы сейчас с вами посмотрим. Можно взять, отварить рис, чтобы он был достаточно рассыпчатый, но не слишком. Допустим, вот 1 пиалу, уложить ее в глубокую тарелку, вот таким вот образом, и затем заложить туда салатики. То есть это одна из самых простых вариаций бибимбапа. Бибимбап — это в переводе как бы перемешанный рис. То есть он может быть перемешан, в принципе, достаточно с чем угодно, с разными салатами.
Затем мы кладем как топпинг пожаренное яичко, и можно приготовить острый соус. Самый простой вариант. 1 столовая ложка сахара, затем обжаренные кунжутные семена 1 столовая ложка, красный молотый перец 1 или пол столовой ложки, молотый чеснок 1 или пол столовой ложки и кунжутное масло 1 столовая ложка и соевый соус 2 столовые ложки. Вот самый возможный простой соус. Все это хорошо перемешиваем и тоже кладем в тарелочку. Вот на эти пропорции достаточно 1 столовой ложки, то для некоторых это может быть очень остро. И получаем такой простой бибимбап. Их на самом деле огромное разнообразие. Затем мы должны будем это все хорошенько перемешать. Процедура эта, кстати, трудоемкая, но доставляет удовольствие и прибавляет аппетита. И теперь можно все это кушать и пробовать. Блюдо очень сытное, очень питательное и очень здоровое. Я бы отнесла это блюдо к здоровому питанию. Надеюсь, вам было интересно. Приятного вам аппетита. Не забудьте нам поставить лайк, подписаться на канал и оставить комментарий вашего опыта в корейской кухне.